Проблема Сибірського плюму стосується, на жаль, не тільки Росії. Якщо вже хтось подумав, що клас, хай його там йобне з усім і вся, то я вас приторможу, бо міста мало буде всім. І в дуже короткі сроки постраждає весь євразійський континент. Та наслідки будуть для всієї планети такі, що, мама не горює. Але цим генератором на людей пофіг, на сім'ї, які там живуть, вони переживають тільки за своє бабло. І щоб була робоча сила для їх підприємств, ми, українці, не можемо збагнути, чого вони на нас пішли війною. І щодня закидають ракетами і гвалтують блядь, дітей, жінок чи літніх людей. Ну просто демони. Та що ж ви хотіли від цих виродків, якщо їм на своїх жителів похуй ніякої людяності в них немає? багряный закат человечества. Что такое плюм? Чтобы это понять, нужно углубиться в геологию и вспомнить, что под поверхностью Земли, по которой мы ходим, есть такой слой, как магма. Так вот, плюм — это громадный пузырь магмы, который движется вертикально к земной коре. Слышали ли вы о массовом пермском вымирании, крупнейшем в истории Земли? Его причиной были именно колоссальные излияния магмы, как раз в Сибири, 252 миллиона лет назад. Это Норильск. Вглядываясь в этот холодный, заснеженный пейзаж, не так-то просто поверить, что именно здесь из-под слоя вечной мерзлоты может рваться наружу. Раскаленная магма, которая сулит не только этому городу, и не только Сибири, но и всему миру. Глобальную экологическую катастрофу. с Норильском действительно что-то происходит. Многие дома в трещинах резко пошли, да? В какой-то момент 22-23 год, в межсезонье они резко, да? Вот так выглядит его подъезд. Вот так его квартира. Вот она пошла здесь, трещина здесь. Да, здесь. А дальше. А вот что стало с лестницей, которая еще недавно была ровной. Смотрите. Вот такой вот перекос. Так что да, часть дома действительно уходит вниз. Но если смотреть на город в целом, тенденция совершенно очевидная. домов, строительных то, около тысячи. <связано> да, и из них свыше 200 а имеют некоторые признаки деформации. Порядка 160 домов уже было снесено. Ну, начинает начинают оттаивать, и, соответственно, теряется у нас свалки. Другие аномалии – это Ямал и его знаменитые кратеры. Они обнаружены вот и стали э, известны общественности, ну, фактически чуть больше 10 лет тому назад. С тех пор их на Ямале уже 17. Все они, согласно основной гипотезе, образовались в результате резкого выброса газа. Вы теперь понимаете, откуда потепление? Откуда потепление? Это дегазация. Преобладает над засасыванием. Под дегазацией он имеет в виду выход из-под земли метана. Метан вырывается и греет тут все. Конечно. Девица, На фоні потрісканих будинків від землетрусів та суїв землі газу, який виходить з під землі в Норильську, вони кажуть, що все під контролем, та висміють американського вченого, який раніше їх неодноразово попереджав про цю загрозу та пропонував вирішення. Возможно, этот персонаж уже попадался вам на глазах где-нибудь на YouTube или в ТикТоке, где его называют то американским ученым физиком, то лоббистом Белого дома, а то и вовсе специалистом в области разведки. Короче говоря, на лицо какая-то лютая околесица, но точки над И уже расставила Ридовка, которой удалось выяснить, что в реальной жизни никакого Эгона Челокяна в принципе не существует, а его виртуальный образ создан украинскими сектантами. Расследование показало, личности соответствующей биографии доктора наук не существует. Експерти називають Сузданий сектантами Діпфейк одної з самых зашироних в історії цифрових маніпуляцій. Вся Сибір зараз знаходиться на пороховій бочці, яка може вибухнути в будь-який момент і постраждають усі, не тільки Рашка. І це найсумніше. Того вони і хочуть знищити Алатра по всьому світу, бо ми їм заважаємо заробляти їхні мільярди, а вони не збираються з ними